Росія може надати Києву знижку на газ. Її обсяг визначатимуть щокварталу, заявив російський міністр енергетики Олександр Новак після переговорів у Брюсселі. У перемовах брали участь міністри енергетики України, Росії та ЄС. Водночас український представник Володимир Демчишин сказав, поки що Київ не має особливої потреби купувати російський газ. Зараз Україна може використовувати паливо, яке закачали до сховищ раніше. Мы уже и на сегодня объем потребления российского газа минимизировали. Сегодня мы потребляем в среднем где-то 10 миллионов кубов ежесуточно. В принципе, отбор из наших хранилищ тоже на уровне 10 миллионов. Мы очень просто можем заместить этот объем собственным газом, собственно, ну, и собственным из хранилищ можем отбирать больше. Поэтому в принципе необходимости покупать у Газпрома на данный момент нет. Это, в принципе, две стороны понимают. В соответствии с действующим контрактом есть возможность предоставить скидку в случае превышения цены по формуле чем 330 долларов. Тогда возможность есть предоставить скидку 100 долларов. В случае если цена будет по формуле ниже 330, в контракте прописана возможность предоставления скидки по экспортной пошлине в размере до 30 процентов.